Клык! Канат! О, почему туда? Так, это Клык. Лопасти. Это Надя, это Маня. Это... Так, вон та Линда, это вот Найда. Согласен. Это Андрюша. Да. Так, я хочу сейчас сходить на Иркутскую, Уриковскую ХЗБшку. Так, Андрюх, пошли. Вот ты посмотри, Ты пойдешь со мной на ХЗБшку? А что такое? Ну, как бы, Заброшенный дом. А что такое половин? Чё? А что такое кроваводин? Я снимаю это, Андрей, ты что? Я это на YouTube выставлю. Я балбес! Тебя миллионы человек увидят. Балбес! Е-е-е-е-е-е-е! Увидит какой-то дурак. Это даже твоя мама. Пошли на Уриковскую ХЗБшку. Я хочу посмотреть. С собачками. Так, вот, смотри, видишь? Вот, камера снимает, понял? Камера мотор. Так, вот мы снимаем. Там, видите, дом, и он за вот этими фигнюшками Уриковская ХЗБшка. Как мы придем, так я вам так сразу же включу. Кстати, для меня это, мы дойдем, наверное, за минуты 3, а для вас это сейчас. Юля. Ну понятно. Меня Дима. Так, все, мы пришли на ХЗБшку, только там какие-то люди вообще. Так, вот Андрюша. Они за вами увязались. Так, сейчас я вам покажу. Там видите машину. Там едет. Так, ничего. Мы сходим на вторую Уриковскую ХЗБшку. Лина! Кстати, для вас это по щелчку. Для нас это еще дольше, минут 4 точно. Ну ладно. Для вас это вот, примерно сейчас. Мистер Пропер, для вас это сейчас. Ирк! Пуц! Кая! ХЗБ! Все, мы на ХЗБшке. Такс. Один вот сюда вот залез. Один вот здесь. Так, я сейчас следую вон тот путь. Такс. ХЗБ. Такс. Никого нету. Все там живут. Так, ну что, дружище, заходим в ХЗБ. Ради подписчиков. У нас есть один шанс. Так что, заходим? Закидывай их туда. Нет. Или что, хочешь, чтобы они у нас были? Анюта же их боится. Так, заходим, давай. Ты поставь тогда вот здесь этого щененка. Вон туда поставь. О, они какую-то яму нашли, иди сюда. Это просто под вентиляцию. Ладно, это просто под вентиляцию. Уйди. Так, давай заходить. Поставь его вот сюда, пусть он со своим бегает. Сюда его поставь. Что? Давай. Вот они. Так, вот они машины. Где третий? Третий там. Так, заходим в ХЗБ. Ради подписчиков. Но здесь никого нет. Не знаю, сейчас мы это и проверим. Чего? Ладно, заходим. Сейчас зайдем и пойдем домой. Будь тихо. ХЗБшка. Если честно, то это какая-то детская ХЗБшка.
Давай, слазь. Так, никого. Давай со мной. Чу-чу-чу-чу. Стой здесь. Залазь. Походу никого. Походу эти щенятки. Пошли. Так, пошли туда, пройдем и уйдем. Все, Иркутская ХЗБ. Вот Уриковская. В Урике всегда какие-то лоховские ХЗБшечки. Так, заходи. Давай, вставай. Все, вот. Щенята. Я походу бабу потеряла. ХЗБ для детей. Ну ладно, всем пока. С вами был Дима. Всем известный как Фантик Мэн. И Андрей! Всем известный как Ненормальный Бич. И Андрей! Ладно. Все, я шучу. Это не Нормальный Бич. Это самый хороший мальчик. Этот мальчик. Я Фантиплей. Шутка, да не Фантиплей, конечно. Вы все знаете, вы должны все помнить мой канал. Ладно. И мой! Фантик Плей. Да, и мне! Че, забыли, да? И Дима! Фантик Мэн. И Андрей! Это Андрей. Хватит уже. Это наши щенята, вон он тоже. И вот они. Ладно, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока. Андрей, щенята.